Ты достала? Да. Каро, ты стал слишком много пить. Сегодня в 19 часов они будут в баре «Пьяная вишня». На вопрос ответь. Собаку. Дай им эту карточку и не говори ничего лишнего. Я сейчас найду тебе таблетку. На. Что это? Аспирин. Стой, Кару. Только будь, пожалуйста, осторожнее. Они же убьют тебя. Несколько месяцев назад они похитили моего самого лучшего друга. И ты думаешь, что я это так просто оставлю? Я его из-под земли достану, а их в эту землю закопаю. Карл, Я тебе позвоню. собака. После того, как бандиты похитили моего лучшего друга, я понял, что жизнь уже никогда не будет прежней, а варенье забродило безвозвратно. Я перестал есть, спать, начал пить и курить, терять свою великую доброту и лишний вес. Малиновое варенье мне заменила малиновая настойка, потом малиновые виски, малиновая водка и, наконец, виноградная чача. Посиделки в барах я чередовал с тренажерным залом. Блины из теста я заменил блинами из железа. Я тренировался до отказа в мышцах и пил до отказа в печени. Я достиг великих успехов, вновь став самым лучшим. Старый двигатель не выдерживал работы на высокоградусном топливе и обжигал мне спину. Пришлось произвести небольшие изменения. Если тебе нужна информация, ты звонишь Фане, а Фаня уже разузнает все, что тебе нужно, включит все свое обаяние и случайно встретится с жертвой в баре. Много ли вы знаете миниатюрных девушек с железной печенью? О да, эту девушку было нереально перепить. И осознав свой в кавычках талант, она решила его монетизировать. Стакан за стаканом ты думаешь ее споить, незаметно рассказывая все, что ей нужно.
Но вот, бутылка уже пуста, а ты лежишь в алкогольной коме, проиграв там, где никогда бы не выиграл. Пьяная вишня. По информации, которую мне дала Фанни, одна из ниточек, ведущая к боссу мафии, могла скрываться здесь. Неприметное место, замызганный бар, где-то в подвале, об истинном назначении которого знают лишь немногие избранные. Даже завсегдатые пьяницы на деле оказываются крысами, снующими по всему городу, кормящими информацией своего хозяина. Сюда, как оказалось, любят наведываться друзья Руди и Фил, которых в городе называют просто жулики. За этими ребятами тянулся ворох всего самого грязного белья в этом городе. Что я хотел на день рождения? Собаку. Чего желаете? Чего покрепче? Виски, водка, ром, чача, абсент. Забродившее варенье. Мне кажется, у Чачи нас... залей. Тормозную жидкость добавить? Добавь бестормозную. Я вас раньше тут не видела. Меня пригласил мой лучший друг Фил. Он как раз вот-вот должен подойти. Сказал, что у вас тут прекрасное место. Не такое прекрасное, конечно, как мое. У вас есть свой бар. Конечно, И как же называется ваш бар? так и называется. Самый лучший бар. Мне казалось, самый лучший бар в городе называется «Домик на крыше». Коктейль «Бимбо». Бутылку джина. Люди слабы и лживы. В этом я убедился давно, когда меня вышвырнули на улицу, без гроша в кармане, словно меня никогда и не было. Полиция давно закинула дело о малом в ящик, а от бандитов перестали поступать звонки. Фанни сказала, что эти двое занимаются кражей драгоценностей. Так какого черта они похитили человека? Мне нужно узнать, что тут вообще происходит. Представляешь, наличными, плюс там приличный размер. Так вот. Привет, Фил. Ты кто такой? Я его помню. А он делает вид, что даже не знает, кто я такой. Я так не играю. Это кто? Хрен его знает. Ты как сюда вообще попал? Забыл? Ты мне кое-что должен. Ходят слухи, что ты кое-что знаешь. А мне не говоришь. А я так не играю. Понятно. Вали отсюда.
И передай своему боссу, что приходил сам, а не присылал шестерок. Мой босс не сможет подойти. Почему? Мой босс сам с шестерками. Не разговаривает. Что ты там вякнул? Пойдем выйдем. Кто тебе дал эту карточку? Какая разница? Воу. Спокойствие, только спокойствие. Ты, видимо, до хрена себе уверен, раз пришел с этой штукой ко мне в бар. Где ты это взял? Какая разница? Ты явился ко мне с черной меткой. Начнем сначала. Вы похитили одного пацана. Кто был заказчик? Ты больной на голову. Вспоминай. Я правда не знаю, кто это был. Анонимное письмо пришло с указаниями и денежным переводом, честно. Эй, я бы советовал тебе проверять, с кем ты дружишь. Мало ли они не те, за кого себя выдают. А за Руди ты мне еще ответишь. Я так не думаю. Нет, пожалуйста. Карл? Карл, что случилось? Угадай, кто самый лучший потрошитель в городе. Что случилось? Что за карточку ты мне дала? Пропуск, с помощью которого можно узнать все, что тебя интересовало. Пропуск? А ты знаешь, что на языке этих бандитов твой пропуск означает, что я пришел грохнуть тебя, твою семью и твою собаку? Я, может быть, самый лучший во всем, но не камикадзе. Но я не знала. Кто дал тебе эту карточку? Это был проверенный контакт. Контакт проверенный? Твою мать! Выпей обезболивающее. Мне нужно позвонить.
И тут я понял, что не только мы вдвоем в этой квартире. Я, конечно, мог поискать в этой крохотной каморке незнакомца, но был слишком слаб и вряд ли бы осилил очередную драку. Стой, ты куда собираешься? Однажды, сидя на крыше и думая, что делать дальше, я увидел, как молодую девушку пытаются сломать. Мне ничего не оставалось, кроме как помочь ей. Да и злости к тому времени накопилось очень и очень много. А эти двое как нельзя кстати попались мне под руку. К счастью, люди не умеют летать, а трупы не разговаривают. Так я и познакомился с Фанни. Малой, сколько времени прошло с того момента, как тебя украли. Забавно, что, имея что-то доступное в своей жизни, перестаешь это ценить, перестаешь об этом думать. Я помню, как мы веселились. Помню время, когда мы жили как хотели, и каждый прожитый день не давил, словно монотонный груз, раскалывающий голову. Фанни явно что-то не договаривала, что-то скрывала от меня. Мне кажется, она знала даже больше и прикидывалась невинной. Вела игру, которую я никак не мог понять. Мне оставалось только выяснить, куда она ходит и чем занимается. Ведь если она окажется крысой, то кто же тогда вел всю эту игру? Решила добить его вместо жуликов? Он еще в сознании. Ты дала ему черную метку. Гуманные способы не для тебя. Нам действовать? Да. Давай сюда, ребят, пока зеваки не собрались. Понял. Мы еще поговорим, дочь. Фанни. Фанни. Заткнись. Что тут происходит? Ты так искал босса мафии, что он об этом услышал и решил найти тебя сам. Хоть мой отец и босс мафии, но похищением простых смертных он не занимается. За редким исключением. Карл, скажи мне, как зовут малого? Малой. Ты даже не знаешь, как его зовут. Ищешь какого-то малого, которых в городе как грязи. Ты всегда был надменным идиотом. Действуй. Прежде чем ты убьешь меня, скажи, зачем вы похитили малого? Похитили? Ты думаешь, его кто-то похищал? Карл. Этот голос.
Привет, Карл. Не думал то, что мы встретимся именно так. Малой? Это ты? И ты, Фанни, якобы помогала мне. Зачем? К чему весь этот цирк? Я все понял, Карл. Что ты понял? Ты помнишь мой последний день рождения? Конечно, помню. Мы заказали лимонад, торт и знатно повеселились вдвоем. Да, вдвоем. Ну, малой, ну не расстраивайся так. Ну, зато нам с тобой вдвоем больше достанется. Карл, ну они же обещали. Ну, обещали, видишь? Словами разбрасываются, а ничего не делают. Ну, ты не отчаивайся. Кушай торт, а то я сам все съем. Потому что ты бухал как черт и орал на меня. Ты просто изолировал меня ото всех. За все эти годы я понял то, что ты просто пользовался мной. Ты, взрослый мужик, пользовался маленьким мальчиком, потому что знал то, что этот маленький мальчик ради дружбы пойдет на все. Мы познакомились в баре, куда пришел Сванте. Сванте? Кто такой Сванте? Это я! Ты даже не знаешь, как меня зовут! За столько лет, чудовище! Сванте напился и начал ко мне приставать. Было смешно наблюдать, как он вел себя с женщиной, как неопытный подросток. А потом он расплакался и рассказал свою историю. И тогда я решила ему помочь. Мы думали, что ты забудешь его уже через несколько месяцев, но ты упорно искал. Тогда мы решили наказать тебя, мучили надеждой. Но ведь наше знакомство... Как удачно вышло, что молодая девушка оказалась в беде, и ты ее спас. А еще оказалась весьма полезной. Сванте знал, где ты живешь, и мы надеялись, что ты клюнешь. Так уж вышло, что мой отец организовал похищение. Ты ведь самовлюбленный идиот. Ты привык выходить сухим из воды и искать выгоду. И все это время ты живешь в дерьме, Карл. Я даже не спала с тобой. Ты выпивал транквилизаторы и засыпал. Ты пользовался мной с самого начала нашего знакомства. Что ты скажешь в свое оправдание, а? Здесь нет больше малого. Меня зовут Сванте Свантесон. Карл, ты только и делаешь, что каждый день ничего не делаешь. Малой, я и так уже слишком много сделал для нас. Пора бы и тебе уже начать зарабатывать деньги, почувствовать, каково это. Кстати, когда я о нас заботился, я не жаловался. Ты жил за счет моих родителей. Ты говорил, что мы разбогатеем. Ну а пока я только твой мальчик на побегушках. Ты прав, малой. Не называй меня так! Знаешь, когда ты пропал, я не задумывался об этом. Вообще, что будет, как будет. Ты был, и все было прекрасно. Я понял, что я действительно сидел, как паразит на твоей шее. Я думал, что после твоей пропажи мне станет на тебя абсолютно пофиг, и я найду себе нового друга.
Я понял, что за все эти годы именно ты стал моим настоящим, лучшим другом, который терпит мой мерзкий характер. Я действительно думал, что мне будет пофиг, но нет. Так не получилось. Внутри что-то щелкнуло. Да и вокруг все стало мерзким и серым. Не верь ему, Сванте. Он совсем не изменился. Он все так же живет за чужой счет, как паразит. И я бы согласился с тобой, но ты тут явно лишняя. А ты? Я? Ты ошибка в его жизни. Знаешь, малой, прости, Сванте, ты был прав. Всю жизнь рядом с тобой был мерзкий мужичок, который пользовался твоей добротой и говорил, что дело-то житейское, только на деле оно нифига не житейское. Пока ты был рядом, мне было пофиг. Ты рядом, и мне хорошо. Но когда ты исчез, я стал искать тебя. Я понял, что я уже не такой, как раньше, что я ищу тебя не ради своей выгоды, а чтобы просто знать, что ты живой. Я задал себе цель и достиг ее. Ты наказал меня, малой. И теперь мы горы вместе свернем. Сванте, не слушай его. Вспомни, сколько лет жизни ты из-за него потерял. Посмотри, что он сделал с людьми, пока искал тебя. Теперь он еще опаснее. Если ты ему поддашься, то все начнется сначала. Не слушай эту девку. Она только и делает, что манипулирует нами. Она же пытается нас рассорить. Он же душит тебя. Он показал себя в пьяной вишне. Мне все это надоело. Нет, ты не тронешь ее. С дороги, малой. Эта девка нам только мешает. Он снова разобьет тебе душу. Мне очень жаль, но придется преподать тебе урок. Сванте, что случилось в домике на крыше? Где Карл? Вот же. Что случилось в домике на крыше? Вспоминай, что случилось, малой? Давай, вспоминай, вспоминай! Что случилось в домике на крыше? Карл! Оставь хоть немного, я вообще ничего не ел. Тебе что, жалко для меня колбасы? Потом еще украдешь. Я кормлю нас обоих, а ты целыми днями ни хрена не делаешь, ты задолбал уже! Громкость убавь, малой.
Малой. Малой. Принеси мне сигареты. Карл, ты не охренел? Дотянись. Я сказал, встань и принеси мне сигареты. Да пошел ты. Ты совсем уже оборзел. Я кормлю нас, убираюсь, а ты ни хрена не хочешь делать. Это я ни хрена не хочу делать. А кто дал тебе крышу над головой? Кто дал тебе каждый день полный бесценного опыта? Воровство ты называешь бесценным опытом. Ты обещал, что мы разбогатеем, что мы будем жить как захотим, что у нас будет все, что в итоге... А мы и разбогатеем, малой. У нас будет все. Но сначала ты должен набраться опыта, стать хотя бы чуточку таким же великим, как я. А пока ты только и делаешь, что просто ноешь. Мне это все надоело. Работай на себя сам. Малой, малой. Мне кажется, что я стал давать слабину в твоем воспитании. Как ты смеешь так со мной общаться, а, щенок? Возьми ведро и вымой здесь все. И я забуду, что ты мне только что сказал. Да пошел ты. Не разговаривай так со мной. Или будешь собирать родителей по кусочкам. Сванте, ты вернулся? Что случилось? Боже мой. Мам, а где Карл? Обследование показало, что на момент совершения преступления у него было психическое расстройство. Соответственно, он отправится на принудительное лечение вместо отбывания срока в исправительном учреждении. Почему же Карл не приходит? Вот если бы меня похитили, он наверняка бы начал меня искать. Сванте, проснись. Мистер Свантесон. Мистер Свантесон, как вы себя чувствуете? Воды. Мистер Свантесон, как вы себя чувствуете? Мистер Свантесон, как вы себя чувствуете? Что я здесь делаю? Вы находитесь в психиатрической больнице. Несколько часов вы были под гипнозом. Вы что-нибудь помните? Что произошло в домике на крыше? Я убил Карла. Я так ненавидел его в тот момент, что не сдержался. Я не хотел этого. Выпейте успокоительное, мистер Свантесон. Я все вспомнил. Только не помню, как я здесь оказался. А вы можете рассказать, как все было на самом деле? Жизнь с Карлом
оказалась не такой, какую я ожидал. Из добряка он превратился в чудовище. Он заставлял меня воровать и побираться. Молодец. Он ничего не делал, вечно собирал свои двигатели. Господи, он вместо винта поставил пилу и куда-то пропадал по ночам, возвращаясь в крови. И однажды мое терпение кончилось. Мне надоело то, как он со мной обращается, и я не выдержал. Шок от этого был настолько сильным, что ты забыл это, чтобы не сойти с ума. Ты пошел к родителям и спрашивал, где Карл. Тебе сказали, что он бросил тебя. Ты начал думать о том, как достучаться до него, чтобы он вернулся. Ты начал думать, ставя себя на его место, пока не вжился в него. А из-за шока ты разбил себе личность. Родителям не оставалось ничего, кроме как поместить тебя на лечение. Ты помнишь, как санитары сажали тебя в машину? Как давали тебе лекарства в палате? Пора пить лекарства, мистер Свантесон. Как ты напал на санитаров? И тогда мы решили попробовать терапию гипнозом. Оживить вашу историю, а Фане внедрить новым персонажем. Терапия дает положительные результаты, и мы работаем над вашим состоянием. Фаня отведет вас в палату и даст вам лекарства. И будьте уверены, мистер Свантесон, что все, что не делается, все к лучшему. Отдыхайте. Скоро мы уже придем. Да, уже почти на месте. Подожди. Ты уверен, что готов? Да. После всего того, что произошло, я бы хотел с этим покончить раз и навсегда. Я хочу сам все увидеть. Это правда он? Да. Мы навели справки. Родственников у него не было. Поэтому за ним никто не пришел. Тебя не посадили только потому, что ты был в состоянии аффекта. Твои родители оплатили похороны, но без почестей и поминок. Это было их желание закопать Карлу на самом дальнем месте на кладбище. Вскрытие показало, за счет чего вращался его пропеллер. Потому что он был гений. Никто не знал, как он мог летать, используя один винт. Моторчик его изъяли. Куда, не знаю, секрет. Но кое-что осталось. Прощай, мой худший, лучший друг в мире. Доктор говорит, что реабилитация проходит отлично. Я очень рада за тебя.
время тик-тик, но не спит еретик. И еврей не спит, он открывает свой бутик. Зло не дремлет, за ним следит святой лик. Пока в чей-то дом сон давно проник. Не спит таксист в поздний час, у него заказ. И не спит дежурный на посту, так как был приказ. И не спят рабочие, те, что вышли в ночь дальнобой. Не спят, хотя фары жмут к обочине. Машинист не спит, товарняк вывел в рейс. Тысячу км вперед колеса стучат по рельсам. Локомотив ВЛ тянет за собой состав. В центре под ветровым красная звезда. Не спит случайный прохожий, и город тоже. Он по новой ожил, засветил фонари. Не спит, и эта песня для того была написана. Она отправляется в ваши плейлисты. Ночь тает, на судьбу гадая, у нее свои тайны. Утро скроет их туманами. Ночь тает в автомагистралях, в административных зданиях, пока многие видят сны. Спит оружие табельное в кобуре. Спит решение правильное в голове. Спит преподаватель, но не спит студент. Соглядатые спят, не спит тайный агент. Ночь готовит день грядущий, сводку новостей и событий гущу. Оттого журналист кофеин хлещет, а ведущий новостей выходит в прямой эфир. У любителей повздорить шумное застолье. Пистолетом мафиоза ждут гостей с Эстонии. Оттого не спят, допивают добрый бурбон. Не спят ребята в ФСБ, предвкушая фурор. Не спит случайный прохожий, и город тоже. Он по новой ожил, засветил фонари. Не спит, и эта песня для того была написана. Она отправляется в ваши плейлисты. Ночь тает, на судьбу гадая, у нее свои тайны. Утро скроет их туманами. Ночь тает в автомагистралях, в административных зданиях,